Вітаю, це проект Підпільна імперія. Традиційно, що п'ятниці, півночі ми дивимось кіно і говоримо з відомими людьми, не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. От і сьогодні спробуємо дізнатися, що ж дивиться людина, на яку дивимось ми. Як власне фільми допомогли їй знайти себе і чи допомогли? Спершу про кіно, яке сьогодні переглянемо. Стрічка називається Своя людина-драма про те, як Рассел Кроу. Расела кроу звільняють з посади віце-президента Велетенської тютюнової компанії за те, що він протестує проти використання у цигарках компонентів, що викликають залежність у курців. Альпочино продюсер популярного телевізійного шоу, який переконав головного героя дати відверте інтерв'ю. Реконструкція реальних подій із новітньої історії американського телебачення. Фільм задовгий – 2 години і 40 хвилин. Тема вузька будемо відверті зацікавить небагатьох. Проте подивитися його варто глядачам, яким у кіно подобається саме кіно. Оператор Данте Спіноті за допомогою особливих лінз відтворює на екрані гіперреальні пейзажі, як у стрічках Антоніоні і Солярісі. Коли здається, що відчуваєш у кадрі навіть вологість і температуру повітря, велике кіно будемо дивитися у товаристві великого режисера. Наш гість чи не найвідоміший вітчизняний документаліст? Не випадково саме його обрав Стівен Спілберг для проекту Назви своє ім'я. І не випадково, що саме йому довірили знімати життя поза сценою головного гурту країни Океану Ельзи. Я радий вітати у цій студії Сергія Буковського. Сергій Буковський найвідоміший у світі сучасний український документаліст. Саме прізвище Буковський нині є синонімом вітчизняного документального кіно. Син режисера Анатолія Буковського і акторки Ніни Антонової. Сергій Буковський пройшов у професію наприкінці 80-х і одразу привернув до себе міжнародну увагу дебютною стрічкою Завтра свято, що здобула кілька впливових нагород і викликала скандал на батьківщині автора. Його фільми Знак Тере Живі, Україна. Відліку важливі кінодокументи, що Зафіксували епоху, кожна свою. А зараз у Боковського вже 12 фільмів, не враховуючи тих, що були зроблені для телебачення, і понад 40 міжнародних кінонагород разом із Стівеном Спілбергом він зняв фільм Назви Своє ім'я, щойно завершив роботу над фільмом про океан Ельзи і майже закінчив зйомки дуже особистої документальної драми про свою маму Ніну Антонову, яка, попри свій вік, 80 років, продовжує активно зніматися у кіно. Боковський багато дивиться чужих фільмів. Але Любить по не сумуй, Георгия Данелия и Чуловика жінку Клода Лилуша. А актеров Иннокентия Смоктоновского и Фанни Ардан. Добро знаете, на спиннингах. Доброй ночи, спасибо, что пришли. Зрительный зал наш. Угу. Очень рада, что вы пришли вам. и даете нам возможность посмотреть сегодняшнее кино вашими глазами. Это такая рифма, получается. Один великий кинематографист смотрит кино другого кинематографиста не я менее не влиятельного. Великий, я не великий. Но... Я способный. Иногда. Я намеренно подбирал для вас кино, которое, как мне кажется, вам близко по тематике. Потому что тема здесь рассказанная в картине «Инсайдер» или Свой человек, она легко может быть реализована и документальными методами. То есть, это такая тема, которая. И с, и с одной, и с другой стороны будет интересно. И, в общем-то, чувствуется, чувствуется, что Майк Калман использует какие-то документальные приемы. А, об этом дам. Я очень люблю схватку, его картину, которую он сделал до, до этого фильма «Инсайдер». Посмотрим. А знаете, Тарковский когда-то говорил, он говорил, я жалею, что мы мало смотрели, потому что приходилось изобретать велосипед. Есть мнение, что режиссеру не обязательно смотреть фильмы других авторов, но ну, для того, чтобы не, не, не замусоривать свою собственную линзу там, на какую-то тематику. А вы какой теории придерживаетесь? Стоит ли режиссеру смотреть кино? И как часто вы сам, сами смотрите фильмы других авторов? Конечно, стоит. И, и, ну, я смотрю как минимум один, один фильм в день. Мы дома смотрим. Как минимум. Либо документальный, либо игровой. И я все время смотрю. А что это вам дает? А, да, Во-первых, это просто я, я зритель. Я получаю удовольствие. Во-первых, я надо быть в контексте, надо понимать, что происходит в документальном кино, в игровом кино, в современном кино. Но я не только современное, я старое кино смотрю. Может быть, я таким образом восполняю то, что как бы было упущено в студенческие годы, потому что у нас в нашем институте, в нашей академии или университете сегодня ничего, по-моему, был фильм «Трое на снегу» и «Не промахнись, Асунта». Это два фильма, которые были в нашем киноархиве. Вот, не было тогда ни интернетов, ни онлайн-просмотров, и мы только читали. А ты читал там восемь с половиной? Да, читал. Ну, хороший фильм. Поэтому досматриваю то, что не досмотрел раньше. И... А вот вы выросли в кинематографе? Извините за трюизм, но это часть как бы вот работы. Да. А вот вы выросли в семье кинематографической. Мама ваша актриса, отец режиссер. А в семье было принято смотреть и вообще, ну, ну какое у нас было была одна возможность смотреть, как бы, не наше кино, кроме фильмов в студии Довженко. и там, Первый канал и, второй, и первый украинский. Мы смотрели иногда фильмы в доме кино, куда попасть было ну, практически невозможно. Это даже, даже туда привозили фильмы специально, вот по кольцу их возили по стране и привозили фильмы да, специально для кинематографистов, которые не выходили в прокат. И там, конечно, просто выносили двери, мы могли пройти только члены Союза, поэтому так престижно быть членом Союза было тогда кинематографического. А сейчас это как бы Ну, ну ты член Союза, ну и что? А, и первый фильм, который я помню в доме кино в нашем уже в студенческие годы, нас проводили каким-то образом, правда и неправдами, и это был фильм Челюсти Спилберга и фильм Рокки со столона И вот мы туда попали. И я помню, что челюсть у меня как бы так... произвели на меня не, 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 не самое сильное впечатление. А вот фильм «Рокки» со столона я его даже вот последний раз, по-моему, в прошлом году смотрел. Очень хорошая картина. Замечательная. Продолжим э, эту американскую рифму. Просмотрим фильма «Инсайдеры». Э, 2 часа 40 минут. В общем, наберемся терпения. Э, а потом по просмотру... Поговоримо о том, наскільки это важлива картина по о, о методах режиссера Майкла Мана, якими він решает. Ну, я, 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 я очень как бы, так в общих чертах знаю, о чем, как бы кіно, сюжет. Я как бы, читав історію. Давайте смотреть. Тож, шановні, починаємо дивитися стрічку Своя людина у проєкті Підпільна імперія на 1 плюс 1». За дві з половиною години ми будемо говорити з Сергієм Буковським про цей фільм. І не тільки про цей фільм, про документальне художне кіно, про улюблених авторів і звичайно про ті стрічки, які Сергій зняв, і які Сергій наразі знімає. Тож мені залишається лише вам сказати приємного перегляду, і е невдовзі побачимося тут на 1+,1. Майкл Манн – один з ветеранів американського кіно, хоча він молодший за Скорсезе і Спілберга. Масштаб його таланту відчуваєш, коли дивишся цей фільм. А саме тут зображення душевного стану елітного американського журналіста, який живе у своєму світі далекому від буденності. Камера Спінотті – трохи алогічний монтаж, який нагадує думки людини, котра намагається швидко забігаючи наперед вирішувати особисті і професійні проблеми. А тепер слово нашому гостю Сергію Буковському. Дізнаємося, яка його думка, які його глядацькі враження. Замечательна картина. Майкл Манн – один из крупных американских профессионалов. Четыре раза, по-моему, номинировался на Оскар. Но не случилось его жизни. Ні одного Оскара так и не получил. Наверное, получит. С року, он уже не молодой человек. Но... Начинал, кстати говоря, как режиссер документального кино, сделал несколько фильмов для телевидения, занимался криминальной темой, как продюсер, делали реальные шоу с полицейскими. То есть он как бы этот материал знает очень хорошо. Он большой, настоящий профессиональный режиссер. По-моему, если не ошибаюсь, он когда-то сказал: что э если со зрителем говорить искренне и честно, то зритель тебе ответит взаимностью. Но вот я, я, смотрел картину, мне я ее, несомненно, сравнивал с фильмом, который он сделал до этого фильма «Схватка», где был тот же Аль Пачино, он его снимает второй раз в кино в своем, и Де Ниро играет кровавого гангстера, главаря банды, а Аль Пачино играет полицейского. И схватка между этими двумя героями. По-другому совершенно не снята картина. Совершенно другой стиль другой метод, э, другие совершенно подходы, к, э, потому что ну, в схватке не надо было там сюжет сам как бы все делал, потому что это кровавая кровь течет рекой, страшные герои, страшная история, а здесь ведь никто не стреляет, не убивает. Не, но напряжение не, тоже. Но есть. напряжение возрастает не меньше. Этот фильм сложнее по режиссерской задаче с моей точки зрения. Но он ну, ну, тебя просто вот как бы захватывает и держит все эти два с лишним, два с половиной часа, и ты смотришь без не отрываясь. Вот, ну ничего, ну, казалось бы, самая заурядная как бы, ситуация, эпизод, факс, да, факс обратно. И тебя уже это держит, и ты уже полностью прикован к экрану, вот-вот что-то сейчас произойдет. Это все профессионализм этого человека, режиссера, все сделано просто по большому счету. И камера другая она, ну, сказать просто она ручная, она помогает сюжету, она помогает актерам, ну как бы им помогать не надо, это два, два великих, два великих актера Кроу и Альпачина, но она помогает как бы нам воспринимать это как бы, как бы напряженно и драматично, она очень работает как бы и на историю, на сюжет и если как бы очень упростить, то Аль Пачино и, и Кроу делать, это уже нечего, потому что все сделано за них, как бы изображением, пластикой, музыкой, которая, ну, удивительным образом сделана, она не, не иллюстративная, это не умца-умца, которая вот там поддерживает mm -hmm. сцену. Она совершенно другая, она контрапунктная, она как бы над этим сюжетом возникает, и это очень, во всех смыслах это... Профессиональная, высокопрофессиональная работа. Там Я вот серьезные знаете, люди делают кино просто. <laughs> профессионалы. Вот большие по профессионалы. Профессионализма. Есть параллель определенная между схваткой и инсайдером. И эта параллель заключается в том, что и там, и там одна, и та же тема: тема человека, для которого его призвание, его профессия, его проклятие. Таким проклятием и призванием одновременно были для Аль Пачино его профессия полицейского рушилась личная жизнь одна за другой таким проклятием э, было для героя Роберта Де Ниро в той же схватке его профессия э, такого вора в законе, который мечтает о тихом семейном счастье с э, девушкой, которую он любит, но к сожалению ничего не получается, потому ну, что он судьба умеет делать. Его ведет, да, его. да, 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 он обречен. Трагедия. Он делает только то, что он умеет делать. Здесь в принципе история та же. А, Альпачина большой профессионал от телевидения. Он четко понимает, что такое этика профессия, она есть. Рассел Кроу тоже большой профессионал и тоже, в общем, придерживается какой-то профессиональной этики. И конфликт и у одного, и у второго. Как решать эту тему, как выбирать метод, как показать это по-другому? Вы... <клес> понимаете, мы немножечко не то, что до конца, ну, я бы сказал так, до конца не воспринимаем всю ту сложность, которая оказался герой Кроу. Потому что для Америки э, ну, увольнение и потеря работы, э, ее нельзя сравнить как бы, вот с нашими реалиями, потому что мы ну, потерял работу, ради бога, ну найдем другую, ну как-нибудь переживем, ну как-нибудь перезаймем. А в Америке потеря работы, особенно когда ты вот, менеджер такого высокого как бы вице-президента компании, это, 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 это катастрофа. А, потому что вся Америка сидит на кредитном крючке. Потеря работы, значит, тебе надо что-то делать с жильем, потому что дом или там жилье, квартира, она взята в кредит как минимум на 30 лет. Машина в кредит, страховка медицинская, там не случайно появляется в первой же сцене болезнь дочери, приступа астмы, все, все, все продумано. Вот поэтому мы это воспринимаем, конечно, это, понимаем, что это плохо, да, человек потерял работу, но а, в данном случае это то, что Двигается сюжет дальше, его мотивации понятны, он начинает мстить, он начинает действовать, и он как бы вот то, что мы называем, сливает а, свою компанию рассказывает всю эту правду. Тем более, это правдивая история, она же была основана на а, реальных событиях, это правда, это то, что было на самом деле, и мотив... сценарий написан по мотивам газетной статьи. Вот. И для Америки это абсолютно как бы норма. Потому что, ну вот представьте себе Вашингтон, окраины Вашингтона, город Спрингфилд, кафе Starbucks. Мы вот там с дочкой сидим в кафе, она что-то работает по компьютеру. Вдруг она просит у бармена этого кафе, известный Starbucks, uh -huh. жалобную книгу. Что случилось, что произошло? Говорит: а начальник этого кафе, руководитель, очень нетолерантно, очень некорректно ведет себя с подчиненным который там ученик пытается, не может справиться с кофейным аппаратом. Приносят жалобную книгу. Все как у нас. Все существует. Абсолютно Советский Союз. Напишет запись. Там такой-то, такой-то, один, с утра, я такая. -то. Вот босс этого кафе ведет себя просто по-хамски. Андрей, мы были пятые, кто сделал эту запись с утра в этом кафе. Потому что для Америки вот как бы увидеть проявление какой-то несправедливости и отреагировать для американского человека, это абсолютно нормальная вещь. Ничего здесь как бы аморального, казалось бы, да, герой взял, да и всех сдал. главный, Потому что его уволили. Нет, это нормально, это норма. Ну, как Альпачина говорит, вопрос э, о национальной безопасности. То есть это не нарушение, не нарушение какой-то служебной э, тайны, а напротив попытка спасти спасти Людей, общество. которые, да. Я, знаете, вот не очень до конца понял, зачем была нужна сцена, та, в которой жена, экранная жена Рассела Кроу, говорит ему, нельзя здесь мыть руки, здесь пища. О, вот, вы знаете... Вот расскажите, как автор, для чего? О, что это, что это дает сюжету? Это повод. Знаете, мне жена тоже так часто говорит. Это абсолютно точно. Майкл Ман очень точен в деталях. Он ну, как документалист, он очень хорошо это все видит, понимает и знает, из чего возникают ссоры. Она его спровоцировала на скандал. Ей нужно было за что-то зацепиться. Это психологически абсолютно точно. Води в ванну помой руки. Это я очень хорошо знаю эту историю. В этом смысле все очень у Майкла Мана абсолютно точно. И переезд в новую квартиру, и внимание даже к микродеталям. Она там завинчивает ручку там от старого шкафа, подвинчивает. Казалось бы, мелочь, но это все очень точно сделано. Американская аудитория -то точно верит в то, что происходит. Потому что он режиссер очень точен в деталях, абсолютно. И точно сыграно. Они... А Великий артист, Пачино, великий артист, Кроу тоже. И они все работают как документальные персонажи. А вот, ну хорошо, значит, они работают как документальные персонажи, но мы-то понимаем, история постановочная. Ну то есть актеру было дано задание там, ну, ей завинчивать эту ручку, ему там говорить по японски, мыть руки. А как это документально решить? Вот это же вы много-много раз проходили через эти испытания. Вам нужно поставить камеру и расслабить героя так, чтобы он был абсолютно с вами открыт. Да? И это то, что мы можем понять, например, через сцены, где Аль Пачино и Кристофер Пламер пытаются разговорить этого иранца или кого-то еще в, в, в прологе. Да, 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 пролога, да, да. Пролог это же такая большая задача. Расскажите, как, как, вы, как вы вот это решаете? По поводу пролога «Инсайдера» здорово. Ты понимаешь, вот, как бы мы забываем об этом сюжете, об этой истории, об этом прологе, но мы понимаем, что дальше будет не менее страшно. Потому что, когда продюсеры везут к герою на интервью с мешком на голове, ты понимаешь, что дальше будет еще страшнее. Вот. Как работать за документальными героями, я не знаю. Но это вопрос времени. Это вопрос времени. Вот если ты живешь да, в среде, среди героев, которых ты снимаешь. Ну... Проходит там неделя-другая, тебя просто не замечают. А если не живешь, если тебе говорят два часа времени или, допустим, час времени... Тогда вот вам... получаются новости, тогда получается телевидение. А как это решить, чтобы это не было телевидением? чтобы а, что Нужно время, а, потому что ну, это вопрос времени, знакомства с героями. Ну вот вы помните, да, вот они... Простое интервью, которое записывается в студии с Раслом Кроу. Как долго готовится... Они встречаются, они говорят, они обсуждают, они встречаются с журналистом, они обедают вместе. Потом его зовут в студию. Ну, это немножко другие подходы, это другая страна. Там, там все так происходит. Нельзя вот так взять человека, посадить, и давай, будь неоткровенным, так Так не бывает. Вспомнил про вот эту сцену, где они говорят: вы предали наследие Эдварда Мару, знаменитого тележурналиста CBS, который по сути дела свалил сенатора Маккарти и постановил в Америке вот эту охоту на ведьм. А вот в документальном кино, вот в вашей профессии существуют вот эти этические нормы, какое-то наследие, которое вы как, как профессионал общий правил принятых, норм не существует. Это все очень личные, индивидуальные вещи. Это то, что ты чувствуешь, или не чувствуешь. И есть вещи, которые ты можешь пересечь, переступить, или нельзя, или, или не можешь. Но вообще, конечно, наверное, это очень циничное как бы занятие, заниматься документальным кино, потому что рано или поздно ты сталкиваешься с большой проблемой вот как бы, героев взаимоотношения режиссера и героя фильма. Это самая ключевая и главная проблема. Тот контакт, который ты с этим человеком устанавливаешь. Открывается он тебе или не открывается. Ну, я считаю, что должна быть все равно какая-то некая дистанция, потому что живой человек, живые люди, должна быть какая-то отстраненность от него. Со мной это кино как ты не назови, игровое или не игровое, художественное, или, или, это хроника, все равно это кино, все равно это вновь созданная реальность, субъективная, увиденная тобой. Как можно поставить ну, субъективную объективную камеру? Нет, конечно. Кто-то поставил оператор, он навел, он поставил там, определенную оптику, поставил свет, который так или иначе действует наверное, на кадры, на зрителя. Ты, ничего не происходит, а ты уже сидишь, у тебя коленки трясутся. И так сделано кино. Еще про моральные нормы профессии какие-то. А создатели одного документального фильма недавнего, довольно молодых людей допрашивал зритель после премьеры, и в частности по одной сцене, где оператор снимает момент э Картина была в Майдане, значит, и оператор снимает, как э, Лазница, милиция, что ли? нет, милиция избивает э, Всеполая. А в я знаю эту картину. Видел, милиция чате, избивает, да, да. значит, человека э, и оператор оператор все это снимает. И там спросили, а вам не хотелось бросить камеру и, и, и пойти защищать человека? И вот он начал объяснять, что суть профессии как раз в том, что вот нужно фиксировать, что что вот этот кинодокумент он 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 даже порой важнее героя, который в кадре. Вот. Как, как вы для себя решаете? Очень вот сложно. Но я бы, наверное, снимал. Потому что всех не спасешь. И не вмешаешься в ситуацию. Ну, либо ты снимаешь, либо ты. Ну... Да, наверное, когда человеку делают операцию, ему больно там или что-то. Ну, ты ничего не можешь сделать, ты должен это сделать. Ну, наверное. Наверное, это сложно. Это дилемма вечно. Но, наверное, я на стороне оператора потому что он бы не снял этот кадр. Картину я видел это кино, очень сильное, очень хорошее, такой большой 90-минутный репортаж. Кстати говоря, в этом фильме для меня самый сильный эпизод не, не, не там, не в тех местах, где все пылают, а где человек обнимает уже повергнутого Ленина, монумент, и понятно, что бывший коммунист, он не может оторваться от него, он не понимает, что происходит, и на наших глазах просто человек умирает. Он всю жизнь молился этому как бы идолу, и вдруг он рухнул. И это самый сильный кусок фильма, с моей точки зрения. Совсем не там, где горят покрышки, где стреляют и так далее. Он по, по выразительности по силе, он просто один из лучших эпизодов, которые я видел в последнее время. Это очень здорово снято. Майкл Манн пришел, как мы уже говорили, из документального кино в художественное. Вы сын режиссера, который снимал кино художественное, и вы даже снимались. В кино художественном. И часто случалось так, что люди от документального переходили в кино художественное. Вот происходит какое-то такое наполнение какой-то рубеж, когда вы понимаете, что, что вот хочется снимать кино постановочное. Очевидно. Вам да. такие мысли приходили? Приходили и довольно часто, и нередко. И я об этом думаю. Ну, пока я только думаю, к сожалению. Потому что для того, чтобы что-то делать, надо что-то предпринимать. Это всегда. Вот тут надо совершать усилия. Над собой. У меня есть какие-то свои там соображения по этому поводу. Я бы сделал с удовольствием игровую кино, а на даже телевизионную. На какую тему? Я бы с удовольствием сейчас сделал картину на стыке двух жанров. Может быть, игровую, скраплением туда хроникального материала. То история генерала Григоренко. Так она абсолютно укладывается в сериальную форму, в хорошего хорошую форму сериал из такого четырех, восьми серий мини-сериала, то можно сделать. Это совершенно неизведанный для... не раскрытый материал для нашей аудитории. есть герой, есть сильный герой, который не сломался, который был выдворен потом в Америку. У меня есть хроника его независимой экспертизы психиатрической, которая сделана была уже в Америке. Уникальный материал, но это можно использовать в фильме. Но все сделать средствами документального кино в этом фильме очень сложно. Я смотрел еще не вышедший ваш фильм «Бэкстейдж» о закулисной жизни Океана Эльзы. Мне показалось, что вот та визуальная пластика, которая в фильме есть благодаря оператору Сергею Михальчуку, она такая немножко из игрового кино. Вот расскажите, как, как вы решали для себя вот эту задачу? Как вы проникали в этот мир да мы, сценической Да мы особо Эльзы? не, не проникали. Это вот такой вот большой объектив по-моему, 500 или 400, и мы просто стояли, одевали на себя черные футболки, потому что на бэкстейдже нельзя появляться, там в белых рубашках, например. И снимали, и наблюдали. С Сама тема, надо, надо было, ну вот все знают такие анализы, все, ну практически все, мне кажется, в стране слышали и слушают эту музыку. Несомненно. Вот. Надо же было как-то как вот проникнуть в мир. Э -э Вакарчука Я не уверен, и, что и мы всех... проникли до конца. И, и правильно сделали, потому что... Проникнуть в мир художника — это, как бы, ну, сказать, глупость, это невозможно. Поэтому вот слава в фильме, вот он есть, он чуть-чуть открылся в какие-то какие моменты. Но мы не делали фильмы рок-музыки, о а, ну, там, ритмах. Мы делали фильмы о сложном, непростом характере, очень как, противоречивом. Как, о том, как трудно быть художником и талантливым человеком. Вот об этом кино. Ну, о человеческих отношениях. Как не просто живется художнику вообще на этом белом свете. Вот об этом мы говорим. Про художника ваш э, новый фильм, тот, который вы сейчас снимаете, главный герой, главная героиня этой картины, ваша мама, актриса. Расскажите немножко про... про я, не, я, ну, я не думаю, что там, как бы, называя таким высоким словом про художника, это про бабушку, которая вот-вот 80 лет будет в декабре, которая долго-долго не снималась, потому что ее жизнь была посвящена другому человеку. Ее главная роль был мой отец, которого уже нет давно. Вот. И вдруг в какой-то момент э... она обрела новую жизнь. Она стала востребованной, она стала сниматься. Очень много. Буквально вчера у нее была ночная смена, ночные съемки. Она все время мне звонит, докладывает. Вот, я снялась. В 4 часа ночи я приехала домой, утром. 8 августа она едет в Одессу, у нее весь август расписан, у нее там тоже какой-то сериал. То есть она работает, это вот фильм о перемене участи, о том, как человек 80 лет вдруг начал жить совершенно иначе, по другому. И этим живет. Это для нее как бы смысл, смысл, смысл ее жизни, потому что без этого она не может, она привыкла к этому. Она, во-первых, она держит текст, она профессиональный человек. 80 лет держать эти полотна текстов это это непросто. Ее любит площадка, ее любят режиссеры. Она как бы вот растворяется, там, она там свои тарелки, свои стихи, и вот об этом кино. Вот. Даже если она там произносит одну реплику там, в фильме, она к этому готовится очень серьезно, рассказывает об этом, что я вот это придумал, я это одену, а вот у меня такой грин, куда она все сама, все сама делает. удовольствуется очень малым в этой жизни, но дай бог, чтобы она снималась дальше. Она сразу согласилась, согласилась, чтобы вы снимали о ней фильм? Очень не хочет. Почему? Ну, ну, во-первых, она женщина. Во-первых, люди чаще всего обращают внимание не на то, что они говорят и как они говорят, а как они выглядят. Да, она уже, ну, в отличие от многих других актрис, она сама объясняет свою востребованность совершенно иначе. Не так, как я. А то, что она не делала никаких ужасающих там подтяжек. Лицо у нее осталось таким, каким она должно быть 80 лет, она не делала там, не молодила себя никогда. Вот поэтому она. Вот бабушка есть бабушка, и бабушки нынче в моде. Ну, вот как бы, когда делаешь фильм о близких людях, а в этом смысле, ну, как бы мама, что ближе быть, может быть, ты вот начинаешь понимать, как бы, ключевую проблему вообще документального кино, что ты можешь, а что ты не можешь, где ты можешь перейти, или не можешь перейти. Переступіть. Поэтому вот тут, как бы всю это це проверяется, сразу Зразу все понятно. Спасибо. Нагадаю, що в гостях у нас був сьогодні Сергій Буковський. Тобто, це була історія. Історія цієї програми. Це інсайдер говорив про інсайдерів. І ми дивилися стрічку з такою самою назвою. Дізналися багато чого про професію, таку професію, як документальне кіно, ігрове кіно, як вони перетинаються між собою, які є моральні та етичні правила в цьому. Про що власний фільм Бекстейдж, де головні герої «Океану Ельзи, і як документалісту бути, коли потрібно знімати про близьку людину? Наразі, все. Дякую, що були з нами. Це проект Підпільна імперія. За тиждень наступної п'ятниці ми знову зустрінемося тут на каналі 1+,1. Плюс І я вас запевняю, що будемо дивитися чергове цікаве кіно. Дякую, що були з нами. Хай щастить.